Всем привет! Рада вас видеть на нашем канале компании TENOV. В данном видео хотели бы вам продемонстрировать нагревательный элемент для промышленных стиральных машин Emessa. Мощность TENA 3 кВт. Размер установочный от фланца до изгиба 265 мм. Резинка с буртиком. Подгиб необходим для того, чтобы TEN не задевал барабан во время работы. Артикул TENA 2950 RFI 30220. Данные TENA вы можете купить в нашем магазине, перейдя по ссылочке в описании, либо же написать номера телефонов, которые также укажем в описании. На этом все.